Прежде чем начинать опыт, мы четко изучили технику безопасности. Работали мы без перчаток и без маски, потому что биокомпоненты безопасны. Все знают, что существуют химические индикаторы, такие как лакмус, фенолфталеин и метиловый оранжевый. Что придает листьям растений зеленый окрас? Конечно же, пигмент хлорофилл. Пигмент – это красящее вещество. А желтую окраску растениям придает другой пигмент – каротиноид. А как же розовый, фиолетовый, сиреневый и синий? Удивительно, но все эти цвета растения придают другие пигменты. Антоцианы. Дело в том, что цвет антоцианов может меняться в зависимости от температуры и при воздействии с разными веществами, такие как щелочь и кислоты. А где же еще содержатся антоцианы? Антоцианы содержатся в голубике, чернике, вишне, клубнике. Также ее можно получить, заварив чай каркаде, сделав отвар краснокочанной капусты, сделав отвар клитория. Что можно определить по окраске растений? Содержание вредных веществ в атмосфере и почве и кислотность почв на садовом участке. Мы хотим показать вам, как действует природный индикатор в щелочной среде. Для этого мы изготовили раствор стирального порошка и отвар краснокочанной капусты. Отвар клитория. И чай каркаде. Мы хотим вам показать опыт, как при помощи биоиндикатора можно определить, какая среда, щелочная или кислая. Прильем чай каркаде в порошковый раствор. А затем возьмем уксус и сделаем то же самое. Наливаем отвар клитория в уксус. Делаем то же самое со стиральным порошком. Переливаем отвар краснокочанной капусты в стиральный порошок, а затем в уксус. Проделав опыт, мы выявили Что природный индикатор в кислой среде окрашивается в розовый фиолетовый, Красный. цвета, а в щелочной в зеленый. темно-зеленый. И цвет индиго. Для сравнения мы провели опыт с добавлением сока моркови в кислую и щелочную среды. А почему цвет не изменился? Потому что в этих веществах присутствуют другие пигменты, каротиноиды, которые не изменяют цвет при изменении среды. Данное исследование показало, Что биологические пигменты можно получить из любого имеющего яркую окраску растения, овоща, корнеплода либо фрукта.